Здравствуйте, с вами Светлана Рудометова. Это видео для аллергиков, для тех, у кого аллергия на пыльцу, как у меня. Я сейчас хожу в лес, но тем не менее у меня садится волос, отекают глаза, чешутся и бывает насморк и чих. И для того, чтобы этого не было, я могла купаться, лето же сейчас, чтобы я могла ходить в лес, я использую вот такой спрей, называется Viva Plus, на эфирных маслах. Собственно говоря, он состоит из эфирных масел, этот спрей. Что с ним делать? Вы его брызгаете не в рот и не в нос, вы его брызгаете себе на одежду, на грудь, и он постепенно испаряется, и вы дышите маслами эфирными, у вас проходит чих, проходит насморк, и горлу становится легче. Спрей не оставляет пятен, он не жирный, эфирные масла, они не жирные, он постепенно испаряется, и вы им дышите, и потом одежда ваша чистая. Единственное, что если у вас какая-то белая одежда, светлая одежда, то лучше на какой-нибудь шовчик изнутри его набрызгать или на нижнее белье. Другой вариант: вы брызгаете на маску набрызгиваете, надеваете эту маску и находитесь в ней. И так вы сразу получаете ингаляцию, непосредственно вдыхая этот спрей с маски, и испытываете большое облегчение, если у вас аллергия есть на пыльцу или на что-либо еще в виде чиха, кашля, насморка. То есть вот такой вот вариант, он очень удобен, он безвреден, он приятен, и он окружающих особо не напрягает, и вас тоже. Спасибо за внимание. С вами Светлана Рудометова. До свидания.